Вы знаете, уже податочное письмо по отмене вот этой комиссии, которая сегодня, ну где-то была немножко неправильно произносилось, поэтому вот здесь в начале выступления есть он свою информацию. Так, можно... да, дайте мне слово, женщина, дайте кров... да. слово, женщина в платье. Платье. Я это молдовская общественная организация. Ей нечего было заменить президента. Я выступаю по этому постановлению. Будоразило власть людей. Комитет министров сделал постановление теперь эти бедные солдатские, которые воевали, которые были воевать, воевали, ну, кто да? Были в Чернобыле, но это тоже война своего рода. Потом, значит, вернулись на предприятие, сдали справки, предприятие справки уничтожило, уничтожено. Значит, виноваты кто фактически? Предприятие? Да. А сюда? Предприятие виноваты. Теперь, значит, эти мальчики разбудораживаются, теперь делают эти справки. И нашли там где-то, какие то, где -то поднялись документы, чтобы делать перерасчет. Фактически я была на приеме Белого, к Савчуку на прием, это самое, чтобы Азовская, Азоваш, э, да, Азов или часть из дают отдает Фактически они должны дать ребятам эти права. Скажите мне, пожалуйста, как должны, сможете повлиять эти комиссии, э, все и у нас в районах, и в городах, и, города, и ваша областная, чтобы обязательно эти предприятия, чтобы они выдавали эти права? В 2004 году там были какие-то такие письма, и я помню, я тоже там гоняли-гоняли, И я когда приехала на свое предприятие, оказывается, нужно было прийти, но у нас никто не объяснил, не отметится. Я должна была прийти, написать заявление, и на предприятии собралась комиссия, на это начальник выхода не важно, И они тогда подняли. Вы а, а, обратились к белому, к белому, я уже обращался, там мне на кому-то отказали. Отказали почему потому что неправильно написал. Скажите мне, пожалуйста, как будет держаться этот вопрос? И Спасибо. по комиссиям, и по всем людям. Хорошо. Вот я же в самом начале выступления, когда говорила, давала характеристику по наиболее характерным проблемным вопросам, я же уже практически дала ответ, что если на предприятии есть архив, это один вопрос. Выдает, вот белый это да, руководитель предприятия, вы имеете в виду. Ну, вы этого человека имеете в виду, да? Нет. То есть если есть архивы, сохранились, есть руководитель или него там кто-то работает, на основании архивных документов выдается справка о зарплате. Подписывается руководитель бухгалтер. Если нет архива, если нет архива, да, тогда нужно думать, и в принципе, согласно действующей сейчас законодательству, если нет архива, то и нет возможности решить вопрос. Но если вы говорите о том, что в 2003 году рассматривалось так, как рассматривалось, я просто в данной ситуации... Татьяна Андреевна, Татьяна Андреевна, значит, нужно будет посмотреть по, по всем моим морским предприятиям, да, что значит такое в 2003, это же не 1993 год, рассматривали, на основании чего рассматривали, какие принимались решения, по какой группе людей.

Указаны фактически выключены на взводства. Сейчас надо на эти... Некоторые предприятия делают справки. Некоторые предприятия категорически отказываются. И вот эта комиссия по сбору, снимение статуса указательного, ну так, рекомендательного или это она не имеет этого статуса. И поэтому руководители предприятия начхать Поэтому я еще раз отвечаю В каждом конкретном случае По каждому честу Нужно рассматривать ситуацию да, да, Еще <laughs> раз Но вы же только что сами Вот я еще раз вынуждена вам повторить Если, если, если противоречивые данные Берется новая правильная справка уточняющая вопросов нет. Если нет людей, но есть архивы. Нет а справок. Вот то чего он рекон требует? Приказ. Так, точнее. Да, так, дальше. Приказа уже нет. Приказа уже нет. На какие шестичасовые рабочие дни? На шестичасовые ну, рабочие. Дни. Ну понятно. Еще нет не приказа. Из чего он требует? Так, Спасибо. Дни, Спасибо. Спасибо. Да. Давайте, давайте чуть потише, без эмоций, потом. Пожалуйста. я за тебя. Все, Все. Все решается. как город городе созданы комиссии Ну, они делают на предприятиях, действующие предприятия, на комментательный характер. Нужно, чтобы было полномочия комиссии и по Дробь 7. Вот это вот но при не может составить плавка. Она может а общем, вот, это вот, вот я в самом начале говорила об истории комиссии. Вот вы прошу прощения, невнимательно, но я еще раз отвечу. Я неспроста вспомнила. 95 -го года, что они носили действительно и тогда рекомендательный характер, но это было два с половиной десятка лет и предприятия были и архивы были, но был вопрос о том, что неправильно составлялись справки о зарплате, поэтому им секундочку, ну не перебивайте, поэтому руководителям предприятий, бухгалтерам разъяснялось, объяснялось и рассказывалось, но прошло время, не работают люди, архивы не сохранились и поэтому вы чтобы разрулить, нужно, почему мы при. Я бы очень хотела, чтобы вы это услышали. Спасибо. Ну давайте, Владимир Горьевич, не можете задавать перевод. Спасибо. И как мне сказали, наша комиссия, мы их не дышит. Это Юлия Патрисова. капусту, пожалуйста. Сейчас капустин, пожалуйста. Давай, давай. Стой, давай. Тише, потому что не слышно. Не подойди ближе, Да. Закон о статусе народного депутата в Закон о статусе прокуратуры. Еще раз почему им никому не урезаны пенсии? Почему взяты те слои населения социально, социально защищенные? Ну, мы говорим чуть-чуть о -чуть, разных вещах. Значит, в каждом законе есть определенные правовые нормы, которые регламентируют. Исчисление заработка и стажа, определенной специальности людей, определенных должностей. И совмещать путать. Я это имею в виду. Не нужно комментировать, не нужно смеяться и шутить. Секундочку. Ну и я поняла ваш вопрос. Потише, пожалуйста. Секундочку, ну я отвечу уже человеку, задал же человек вопрос. Хотя я вчера объясняла. Поэтому, когда я говорила о социальных выплатах, которые взяли, были взяты в основу при принятии решений судами, были взяты минимальные пенсии по возрасту по закону об обязательном пенсионном страховании. Да, страховании. Но, не те, но не те, которые должны были быть социальные выплаты. 我看过，看过，看过。